Bonjour à tous. Je suis ravie d'être ici et je voudrais d'abord en préambule évidemment remercier les organisateurs, Bibliothèque nationale et Bibliothèque universitaire, et puis aussi l'aide de l'ambassade de France, sans qui je ne serais pas parmi vous ce matin. Добрый день всем. Я хотела бы поприветствовать вас на сегодняшнем мероприятии и выразить благодарность организаторам Национальной библиотеки Республики Беларусь, Фундаментальной библиотеке БГУ и посольству Франции, без чьей помощи я не была бы сегодня здесь с вами. Merci aussi à Irina qui va traduire mes propos. Спасибо Ирине, переводчику. Sans qui le dialogue serait un peu compliqué entre nous. Alors, je vais vous parler de Gallica. Gallica, qui est la bibliothèque numérique de la Bibliothèque nationale de France. Et je vais vous en parler pour essayer de vous démontrer que c'est un outil au service de l'université. Сегодня я буду говорить о проекте Галлика. Это проект электронной библиотеки на базе Национальной библиотеки Франции. И я хотела бы показать вам, что этот ресурс является инструментом, крайне полезным для университетов. Alors d'abord, comment définir une bibliothèque numérique? Comment définir cet outil qui est particulier? On a l'habitude de le définir sur trois principes, autour de trois principes. В первую очередь, как же определить электронную библиотеку? Обычно мы используем для этого три основных принципа. Une bibliothèque numérique, c'est d'abord du contenu. Электронная или цифровая библиотека – это в первую очередь содержание. Ensuite, ce sont des fonctionnalités. Qu'est-ce que l'on donne pour que les gens puissent accéder au contenu et le manipuler? Следующий пункт – это функции, опции, которые предлагаются пользователям, использующим содержимое библиотеки. Et ce contenu et ces fonctionnalités n'ont de sens que s'il y a des usagers. И, разумеется, как содержимое, так и функции имеют смысл только если у нас есть пользователи. Contenu, fonctionnalité, usager, on a là l'équation pour donner une bibliothèque numérique et on va voir comment Gallica répond aussi à cette définition. У нас получается своего рода уравнение, в котором присутствуют пользователи, функции и содержимое. И я постараюсь показать вам, что наша библиотека Галлика отвечает всем этим критериям. Si on regarde un petit peu dans le moteur de Gallica, on verra plus de 4 millions de documents présents. Если мы обратимся к количеству документов в ресурсе Галлика, мы увидим, что их более 4 миллионов. Ces 4 millions de documents, pour vous donner un ordre d'échelle, ça correspond à moins de 10% des collections de la BNF, détenues à la BNF. И чтобы показать вам небольшое сравнение, скажу, что эти 4 миллиона документов соответствуют примерно 10% от коллекции фондов Национальной библиотеки Франции. C'est donc à la fois beaucoup, et c'est donc à la fois très peu, et cette sélection répond à des critères bien précis. Так что 4 миллиона – это и много, и мало, но скажу вам, что эта выборка отвечает определенным строго заданным критериям. Première définition, c'est que ce que vous trouvez dans Gallica vient du domaine public. Первое требование – это то, чтобы те документы, которые у нас находятся на серверах Галлика, попадали в область общественного публичного права. Deuxième définition, Gallica étant la bibliothèque numérique de la Bibliothèque nationale de France, que vous allez y trouver, c'est essentiellement des documents en langue française. Во-вторых, поскольку Галлика – это проект Национальной библиотеки Франции, вы встретите там в основном документы на французском языке. Évidemment, vous avez d'autres langues en minorité, comme les langues anciennes, latin et grec. Разумеется, вы будете видеть там и документы на древних языках, но в небольшом количестве. Это будут, например, документы на греческом или латыни. Et l'histoire tumultueuse des collections font que dans Gallica, vous avez aussi des documents dans certaines langues étrangères, notamment l'allemand et même un petit peu de russe. И бурная история Франции способствует тому, что среди наших фондов можно встретить документы на других иностранных языках, например, на немецком или даже русском. Mais ça reste minoritaire. Gallica est donc, par le fait même qu'elle présente énormément de documents en langue française, un vecteur, un ambassadeur de la francophonie. Но все равно эти языки представлены в очень небольшом количестве, и поэтому можно говорить, что Галлика является послом франкофонии, продвижения французского языка. Maintenant, si on définit Gallica par rapport à la datation des documents qui sont présents sur cette bibliothèque numérique. Теперь поговорим об эпохах, к которым относятся документы, представленные в Галлика.
Évidemment, on aura des manuscrits, des incunables, les premiers imprimés des bibliothèques, mais on va surtout trouver des documents imprimés du XIXe siècle. Разумеется, там встретятся и манускрипты, но в основном это будут документы XIX века. Pourquoi? С чем это связано? Tout simplement parce que déjà, c'est une période de grande production éditoriale où il y a une profusion d'ouvrages scientifiques dans plusieurs disciplines. Donc par le biais du dépôt légal, la BNF a énormément de documents du XIXe siècle. В первую очередь это связано с тем, что XIX век был веком активного культурного и научного развития. Появилось очень много научных трудов в разных областях, которые потом попадали в Национальную библиотеку Франции через право получения одного обязательного экземпляра, предоставляемого библиотекам. Et là déjà, on a un lien avec ce premier public qui sont les universités. C'est-à-dire que dans Gallica, on donne à voir l'histoire des premiers documents, mais aussi les documents qui parlent des documents critiques. Donc on a bien des revues scientifiques ou de la production universitaire historique qui est dans Gallica. Вы видите уже, что публика, которая заинтересована в содержимом нашей библиотеки, это ученые, поскольку у нас есть документы научные сами по себе, и есть документы, которые рассказывают о других документах, критика, которая присутствует также в наших фондах. Mais dans Gallica, il n'y a pas que des imprimés. Il y a aussi ce qu'on appelle des documents spécialisés, des cartes, des objets comme des maquettes par exemple, ou des masques, des images, des manuscrits et bien d'autres choses. Поговорим о других типах документов, которые вы можете встретить в Галлика, кроме текстов. Это документы широкого плана, объекты, можно сказать, поскольку это могут быть карты, изображения, какие-то предметы, вроде макетов или маск и прочее. Donc, pour parcourir Gallica, vous avez donc un premier un premier chemin qui est ici par type de document. Vous voyez, livres, manuscrits, cartes, etc. Donc, ce que je viens un peu de décrire. Чтобы работать с Галлика, вы можете использовать первый путь. Это по типу документа. Вы видите на главной странице сайта разные категории: книги, манускрипты, карты, все, о чем я только что говорила. Vous avez aussi un deuxième chemin possible qui est par les thématiques. Et là aussi, pour le public des universités, ça va être intéressant. Второй путь, способ работы, это тематики, выбор по тематикам, которые, мне кажется, заинтересуют университеты. Quelques-unes sont présentées donc ici. Art, droit, économie. Некоторые тематики, представленные на слайде, это право, экономика, искусство. Ce qui constitue les principales disciplines académiques, donc les documents qui sont présents par les principales disciplines académiques, c'est essentiellement les éditions qui ont été consacrées par la postérité, c'est-à-dire qui sont objectivement une œuvre qui donne à voir un savoir spécifique qui est numérisé dans Gallica. Документы, к которым мы обращаемся и оцифровываем, это в основном те, которые имеют какую-либо культурную, научную значимость. Они важны для нас и для потомков. Ceux, que ce soit dans les sciences humaines, les sciences dites dures, mathématiques, sciences, etc., philosophie, évidemment, sciences humaines, littérature et histoire de l'art. Поэтому документы, представленные у нас, касаются самых разных тематик, будь то точные науки, математика, будь то гуманитарные науки, вроде истории, философии, искусства и прочее. Autour de ces primotextes, donc ces textes qui sont des références par rapport à des domaines académiques, on a les paratextes, c'est-à-dire les textes qui présentent les contextes culturels et scientifiques de ces grandes œuvres. И помимо этих текстов, являющихся первичными источниками знаний в какой-либо области, у нас есть еще так называемые паратексты, которые описывают культурный и исторический контекст, касающийся того или иного литературного или прочего произведения. Et enfin, un troisième niveau complémentaire par rapport à cette ressource première, ce sont les documents connexes qui sont utiles à la recherche, comme par exemple les périodiques ou les ouvrages de référence. И третий способ работы с нашей библиотекой – это использование вспомогательных документов, например, периодических изданий, относящихся к той же эпохе. Donc les collections que vous voyez dans Gallica ne sont pas forcément les collections à l'identique de ce qu'il y a dans les magasins physiques de la bibliothèque. Коллекции Галлика – это не то же самое, это не точный эквивалент коллекций, представленных в фондах Национальной библиотеки Франции. Ce n'est pas homothétique donc. Нельзя сказать, что эти коллекции гомотетичны. D'abord parce qu'on n'a qu'une partie de ce qu'il y a dans les magasins. Поскольку на наших складах, в наших хранилищах гораздо больше произведений, чем в проекте Галлика.
Ensuite, parce que la numérisation nous permet de créer des collections inédites où on regroupe des documents de différentes époques qui peuvent parler d'un même sujet. А еще потому, что использование электронных версий документов позволяет нам создавать специальные подборки, коллекции по тематикам, по эпохам. Comment nous faisons cela? Tout simplement par une politique très volontariste de numérisation. Как мы это все делаем? В первую очередь необходимо следовать политике оцифровки. Depuis 20 ans, la Bibliothèque nationale de France œuvre tous les jours pour numériser des documents de ces magasins. На протяжении последних 20 лет Национальная библиотека Франции непрестанно работает над оцифровкой документов. Tous les lundis, si vous allez sur Gallica, vous pouvez découvrir jusqu'à 1500 nouveaux documents numérisés. Если вы зайдете на сайт проекта Галика в понедельник, то увидите, что каждую неделю добавляется более 1500 документов разных типов. Comment nous y arrivons? D'abord parce que nous avons des budgets du ministère de la Culture qui nous permettent de numériser. Как мы можем это сделать? В первую очередь при поддержке Министерства культуры, которое выделяет нам определенный бюджет. Ensuite, nous avons modifié notre mode organisationnel au sein de l'institution pour pouvoir numériser régulièrement et massivement. Затем мы видоизменяем несколько способов работы внутри нашей библиотеки для того, чтобы иметь возможность регулярно проводить оцифровку документов. Enfin, parce que nous ne le faisons pas tout seuls, nous avons amorcé depuis plusieurs années une politique de coopération nationale. И поскольку мы не можем заниматься этим одни, уже много лет мы проводим целенаправленную политику сотрудничества. Numériser seul, ce n'est rien faire. Заниматься оцифровкой документов в одиночку, только одним учреждением, это ничего не делать, по сути. Dialoguer sur les critères techniques de numérisation, sur les critères documentaires de sélection, sont des éléments indispensables pour constituer une bibliothèque numérique de niveau national. Вести диалог о технической стороне оцифровки, о выборе критериев для отбора документов, все это является необходимыми элементами для того, чтобы создать полноценную электронную библиотеку на национальном уровне. C'est pourquoi nous avons une coopération avec les bibliothèques universitaires de France pour Gallica. Вот почему мы сотрудничаем с университетскими библиотеками Франции. Lorsque vous allez dans Gallica, vous voyez non seulement des documents issus des fonds de la BNF, mais aussi issus des fonds de différentes bibliothèques universitaires de France. Когда вы заходите на сайт проекта Галика, то видите там не только документы из фондов Национальной библиотеки Франции, но и из других библиотечных фондов по всей стране. C'est ces partenariats et cette visibilité qui nous permettent cet enrichissement par thème académique. Именно такое сотрудничество на уровне университетов позволяет нам расширить существенно коллекцию документов по определенным тематикам. Plus de 400 000 documents dans Gallica proviennent de fonds universitaires. Более 400 тысяч документов в Галика – это документы, предоставленные университетами. Nous dialoguons et nous avons un partenariat avec plus de 300 institutions issues du ministère de l'Enseignement supérieur. Мы состоим в партнерстве с 300 учреждениями, которые все состоят под эгидой Министерства высшего образования. Ce dialogue se pose évidemment sur les questions scientifiques et documentaires autour de programmes de numérisation concertés. Диалог между учреждениями ведется по тематикам технической стороны оцифровки и по типу документов, выбираемых для оцифровки. Par exemple, en sciences juridiques, l'histoire des sciences juridiques, en histoire de l'art. По тем областям, в которых следует работать интенсивнее, например, история искусства или история юридических наук. Et aussi sur des questions d'évolution technique. О совершенствовании технологий, применяемых для оцифровки. Pour ce qui est numérisé par une institution française relevant du ministère de l'Enseignement supérieur, puisse techniquement être intégré dans Gallica. Речь идет о том, чтобы документы, оцифрованные другими учреждениями, например, французским институтом, который относится к Министерству образования, чтобы все это могло быть интегрировано в комплекс инструментов Галика. Donc la politique de coopération repose sur un dialogue documentaire et sur un dialogue technique.
Итак, политика сотрудничества у нас направлена на два вида диалогов: о технической стороне и о документальной стороне вопроса. Techniquement, nous nous appuyons sur deux types de dispositifs. Soit les ressources ont été numérisées par une autre bibliothèque et nous intégrons et hébergeons les fichiers. Мы в техническом плане используем два механизма работы. Первый механизм — документы были оцифрованы в другом учреждении. В таком случае они нам передаются, и мы их храним у себя в хранилищах и размещаем на сайте. À ce moment-là, le dialogue technique va reposer sur la résolution des images, le choix de la reconnaissance de caractères, le type de format de fichiers qui vont être accueillis. В таком случае техническая сторона вопроса и диалог о ней будет касаться следующих пунктов: тип файлов, разрешение и формат документа, который будет храниться у нас на серверах, обработка и распознавание знаков. Ou bien un autre dispositif pour des institutions qui ont leur propre bibliothèque numérique. Либо второй механизм работы с учреждениями, у которых уже есть собственная электронная библиотека. Puisque nous avons un partenariat avec plus de 70 institutions qui ont leur propre bibliothèque numérique. Среди наших партнеров 70 учреждений, у которых уже есть собственная цифровая электронная библиотека. On va donc dialoguer sur la capacité à échanger les métadonnées. И с ними мы будем говорить о возможности обмена метаданными, ce qui s'appelle l'interopérabilité. Что называется взаимодействие. Interopérabilité, pour que les documents puissent être référencés dans Gallica et visibles sur la bibliothèque numérique du partenaire. Взаимодействие между организациями так, чтобы документы, которыми размещаются на серверах Галика, были доступны как через этот сайт, так и через сайт собственного учреждения, изначально оцифровавшего эти документы. Et nous nous appuyons sur la norme de Dublin Core pour pouvoir faire cette action. И для этого мы используем стандарт Dublin Core. Donc quand vous allez dans Gallica, et quand on parle de contenu, on voit bien qu'on parle de contenu qui a été créé par du collectif interprofessionnel. Говоря о Галике, мы подразумеваем работу с содержимым, и это содержимое создается целыми группами, командами, коллективами профессионалов. Une bibliothèque numérique, je vous ai aussi dit que c'était du contenu et des fonctionnalités. Comment Gallica présente des fonctionnalités qui aident le chercheur en université. Мы говорили, что Галика и любая электронная библиотека — это содержимое и функции, опции для пользователя. Как же Галика реализует эти опции и функции для того, чтобы облегчить работу исследователя? Les critères techniques qui sont choisis pour numériser ont un impact direct sur les fonctionnalités présentes dans Gallica. Технические требования к сканированию документов напрямую влияют на работу исследователя с нашей библиотекой. Par exemple, le fait de numériser avec la reconnaissance optique de caractères permet au moteur de recherche de Gallica de chercher dans les textes des documents numérisés. К примеру, выбор распознавания знаков, символов, документов позволяет нашему поисковому мотору искать по текстам документов. Autre point aussi, une des colonnes vertébrales structurantes de Gallica, c'est de s'appuyer sur les catalogues de la BNF. Следующий важный момент — это то, что основополагающая задача Галики — опираться на каталоги, созданные уже самой Национальной библиотекой Франции. Les catalogues de la BNF, c'est un travail qui a été fait par différentes générations de bibliothécaires. Составление каталога Национальной библиотеки Франции — это плод труда многих поколений библиотекарей. Qui répond à une logique de référencement spécifique. Он имеет свою логику каталогизации. Et Gallica va prendre ces renseignements pour pouvoir, toujours à partir du Dublin Core, pouvoir signaler les documents dans Gallica à partir de ces informations. И Галика обращается к данным, собранным в каталоге Национальной библиотеки Франции, и использует их для отображения определенного типа документов. Une bibliothèque numérique, c'est donc une bibliothèque qui est... Ah mais j'ai trop... Voilà. Une bibliothèque numérique, c'est donc une bibliothèque innovante et un dispositif nouveau, mais qui a bien un ancrage sur l'histoire d'une institution, ses contenus et ses outils comme le catalogue.
Электронная библиотека — это в первую очередь что-то из области инноваций, новшества, однако она всегда опирается на уже существующее долгое время, как правило, какое-либо учреждение. Le fait de numériser en haute définition permet aussi pour l'usager de faire des zooms en haute qualité sur les documents. Использование при сканировании высокого разрешения позволяет пользователю приблизить, увеличить какой-то фрагмент документа. Pour tous les chercheurs qui travaillent sur des contenus iconographiques, des images ou sur des estampilles ou des tampons, cette fonctionnalité est évidemment très importante. Эта функция будет крайне важна для тех исследователей, которые работают с изображениями, штампами, оттисками. L'autre fonctionnalité importante, c'est de permettre à l'usager non seulement de lire en ligne dans l'interface de Gallica, mais aussi de télécharger ou d'exporter les documents. Еще одна важная функция — это возможность не только читать документ на сайте, но и загружать его к себе на компьютер. En 2011, une enquête d'usage a montré que le chercheur et l'universitaire avaient différentes méthodes d'utiliser Gallica. Исследование, проведенное в 2011 году, показало, что у различных ученых разные методы работы с нашей библиотекой Gallica. Si je résume rapidement ces trois types d'usages, le premier consiste à balayer et lire rapidement dans Gallica ce qui lui convient et de revenir aux documents papier. Первый тип работы, я резюмирую их кратко, заключается в том, что исследователь быстро просматривает документы в Gallica, а потом возвращается работать уже основательно к бумажным документам. Il l'utilise comme un outil de découverte. Для него, для такого ученого, Gallica — это механизм, способствующий открытию чего-то нового. Un deuxième style d'universitaire va au contraire télécharger chaque document qui l'intéresse et donc dans son ordinateur créer sa propre bibliothèque numérique avec les fichiers qui l'intéressent. Второй исследователь будет действовать иначе. Он будет скачивать каждый документ, который его интересует, и таким образом создавать у себя на компьютере собственную мини-электронную библиотеку. Et le paradoxe de la numérisation, c'est que certains vont réimprimer ce qui a été numérisé pour recréer un livre en photocopie. А парадокс оцифровки заключается в том, что некоторые из таких скачанных документов будут затем распечатаны в бумажном варианте, чтобы воссоздать бумажный оригинал. Voilà. L'immatérialité n'est jamais vraiment immatérielle. Поскольку нематериальность в этом деле никогда не бывает по-настоящему полной. Nous travaillons aussi sur le moteur de recherche qui s'exploite de deux façons, soit par la recherche simple de la page d'accueil. Мы работаем также над поисковым механизмом, который тоже имеет два вида. Это простой поиск с главной страницы. Soit par la recherche avancée qui permet de croiser des critères pour affiner sa recherche. Или расширенный поиск, который позволяет дополнить критериями изначальный поисковый запрос. Nous travaillons toujours à inventer d'autres fonctionnalités et bientôt, avant la fin de l'année, vous aurez aussi un rapport de recherche qui permettra de présenter de manière structurée la liste de vos résultats. Мы работаем постоянно над дополнением нашего сайта новыми функциями, и вскоре, уже в конце года, будет представлен новый инструмент, составляющий отчет по результатам всех ваших поисковых запросов. On a vu que Gallica était un carrefour de différents fonds de bibliothèques. Gallica — это такой перекресток, на котором встречаются различные библиотечные фонды. Gallica entretient aussi un dialogue avec les autres outils de la BNF. И Gallica взаимодействует, кроме того, с различными инструментами на базе самой Национальной библиотеки Франции. J'ai parlé des catalogues de la BNF, mais on peut parler aussi de data. Я говорила до этого про каталоги библиотеки Франции, но можно говорить и про взаимодействие с Data. С данными. C'est le nom du produit. С данными, которые называются Data. Data qui, comme l'a expliqué ma collègue américaine, va utiliser le web sémantique pour créer des liens de concept entre les différents critères de signalement d'un document. Этот механизм Data, как говорила моя коллега из Америки, использует принцип веб-семантики и создает связи между концептами. Donc on a en fait tout ce qui est dans les fonds de la BNF peut s'approcher à différents niveaux de granularité.
Все содержимое Национальной библиотеки Франции можно по разным уровням разделить для того, чтобы использовать в нашей библиотеке. Dans le catalogue de la BNF, on approche le document par sa notice. В каталогах Национальной библиотеки Франции доступ к документам осуществляется через специальную информационную записку. Dans Gallica, on approche le document par sa version numérisée. В Галике запрос выведет вас на конкретный документ в электронном варианте. Et grâce à Data, on approche le document dans son contexte sémantique. А запрос через систему Data позволяет получить доступ к семантике и совокупности всех произведений. L'autre rapport qu'il y a entre Gallica et l'université, c'est que Gallica lui-même devient un objet d'étude. Какая еще связь между университетами и проектом Галика? Галика сама становится объектом исследований. Par exemple, en ce moment, et il y a le questionnaire en anglais, donc vous pouvez y répondre, nous travaillons à une enquête d'usage de Gallica avec ParisTech Télécom, qui est une école spécialisée dans les télécoms. На сегодняшний день мы создали опросник, он на английском языке, поэтому вы тоже можете его пройти, о принципах работы пользователей с библиотекой Галика. Мы работаем над ним совместно с Парижской высшей школой, университетом, занимающимся télécommunications. Nous travaillons donc avec des étudiants et des chercheurs qui nous aident à comprendre comment les internautes utilisent notre base de données Gallica. Мы работаем с исследователями и со студентами, и основной задачей является понять, как пользователи используют наш ресурс. Nous avons aussi des partenariats directs avec des universités, comme par exemple la Sorbonne. Кроме того, у нас заключено партнерство с некоторыми конкретными университетами, например, с Сорбонной, l'Observatoire de la vie littéraire, и клубом «Обсерватория литературной жизни», qui va travailler les humanités numériques à partir des contenus littéraires dans Gallica. Который работает с литературными изданиями, используя ресурс Галика. Nous participons évidemment à des projets aussi européens ou internationaux, comme par exemple celui autour des manuscrits, qui est le projet bien connu Biblissima. Мы также сотрудничаем с европейскими проектами. Например, один из них, Biblissima, известный достаточно и сконцентрирован на работе с манускриптами. Donc on le voit, Gallica, c'est une bibliothèque numérique d'une bibliothèque nationale, mais on le voit qu'il y a énormément de ramifications, de liens avec le monde des universités. Галика — это проект на базе Национальной библиотеки Франции, однако, как вы можете увидеть, немало связей у нее существует с университетами. À tous les niveaux, au niveau des contenus, de la création des ressources numériques, Причем на всех уровнях, как на уровне содержимого, создания оцифрованных ресурсов, au niveau des fonctionnalités, comment répondre à la demande des chercheurs et des universitaires, так и на уровне функциональности, как наилучшим образом отвечать на запросы пользователей и исследователей, au niveau de l'innovation dans la recherche, en participant à des programmes spécifiques universitaires de niveau national ou international. и на уровне инноваций в исследовании, поскольку мы участвуем в международных проектах и в национальных проектах. Évidemment, la question que l'on se pose, c'est comment faire de cette ressource numérique et Gallica de plus de 4 millions de documents bientôt un outil de plus en plus facile ou de plus en plus utile pour l'universitaire. Вопрос, которым мы задаемся, это как сделать этот огромный ресурс с 4 миллионами и более документов наиболее простым и полезным для университетов и ученых. La question de la médiation est aujourd'hui au centre de nos préoccupations. На сегодняшний день главной нашей задачей является вопрос посредничества. Comment accompagner celui qui sait ce qu'il cherche? Как помочь тому, кто знает точно, что он ищет? Pour lui montrer qu'il y a peut-être d'autres chemins à prendre. Показать ему, что есть, возможно, какие-то другие направления, другие пути, по которым он может пойти. Comment orienter celui qui tâtonne? Как сориентировать того, кто блуждает на ощупь в темноте, autour de son sujet ou de ses sujets. Не зная точно, как подступиться к своей теме. Et comment ne pas dégoûter celui qui est totalement perdu dès l'arrivée sur Gallica. И как помочь тому и не отбить у него окончательный интерес к тому, кто перешел на проект и потерялся в нем окончательно.
Tout cela, ce sont des questions que l'on se pose avec les usagers et avec nos collègues professionnels. Мы задаем себе эти вопросы и спрашиваем об этом наших пользователей и наших коллег-профессионалов. Merci beaucoup. Спасибо за внимание.